Ми продовжуємо наш ефір, тим паче, що в гостях у нас в суді уже є гості. У нового дня Лілія Гумянова. Керівник творчого об'єднання юних журналістів. Мрійники. Отже, Отженіківцівського будинку дитячої та юнацької творчості міста Маріуполь. Вітаємо вас! Даймо. Дякуємо Добре, за те, що завітали до нас в студії цього ранку. Сподіваюся, цікаво буде сьогодні розмова. Тим паче, що бачу, ви вже підготували ще й наглядний матеріал для наших телеглядачів та й для нас. Так. Да, это газеты, а... с которыми мы приехали в Николаев, и, собственно, газеты, которые участвовали в конкурсе, 18-м международном конкурсе школьных медиа. А, пропоную до него повернуться трохи згодом, а сначала поговорить а, в зале про объединение молодых журналистов. Как по спала на думку а, а, организовать это объединение и гуртувати детей, и научить их журналистике? А, ну, объединение юных журналистов возникло уже давно в нашем Доме творчества, а, уже 15 лет, Естественно, оно развивалось постепенно, есть уже э, выпускники, которые, вот одна из них преподает в нашем Мариупольском государственном университете на факультете журналистика, mm -hmm. есть известные журналисты в городе, работающие, работающие в городских газетах, э, но ну, далеко, конечно же, не все выбрали профессию журналиста, собственно говоря, и такой задачи я и не ставлю, потому что занятие журналистикой, э, это увлекательно, это интересно, и самое главное, это развивает очень нужные, способности, навыки у детей, которые необходимы будут и в жизни, и вообще в любой профессии. Школярия какого века может стать участником вашего творческого объединения? Я приглашаю в кружок или в наше творческое объединение ребят с 8 класса, с 8 по 11 класс. Каким чином проходят их навчання, журналисты, чему вы их навчаете? Ну, сейчас очень э, такое нужное, важное направление возникло, это медиаобразование. Сейчас мы его только-только ну, начинаем, только первые азы, знакомимся с тем, что такое медиа. Э, самое главное это развитие способностей аналитических у ребят. Э, сейчас я больше делаю упор на то, чтобы они научились, как правильно находить информацию, как находить главное в информации анализировать эту информацию. Я приучаю детей к тому, что нельзя информацию просто воспринимать все, что они читают, что все это правда и истина, и что между правдой и истиной есть большая разница, как говорят в Одессе. Угу. Вот. Поэтому вот думать, думающих детей, вот моя задача вырастить думающих, анализирующих детей. И действительно, это, я думаю, хороша этап, Тим тем более, что не, не все, конечно, станут журналистами, но и гражданами, и людьми, да, которые могут читать правильную информацию, которую им подают. А сейчас, думаю... да, именно воспитание гражданина, гражданина, патриота Украины, это, я считаю это самым главным, потому что неважно, какие навыки, какие способности будут развиты у ребенка, какую профессию он выберет. А вот моральные качества, нравственные качества – это самое главное. А как давно выпускает уже газету? Газету мы выпускаем, вы знаете, она у нас тоже претерпела такое эволюционное развитие. Мы выпускали э, стенную газету э, с разными совершенно названиями. То есть, понимаете, газета – это не основная цель нашего объединения. Это угу. как бы часть, мы ее так называем, учебный проект. То есть это часть нашего учебного проекта, то есть результат одной из части нашего, нашего обучения. Вот, вот теперь мы пришли вот к печатному варианту mm -hmm. этой газеты. Здесь тоже далеко не все совершенно, но мы развиваемся, мы учимся, и я, и ребята. Вот, у нас идет такой процесс сотворчества. Uh -huh. вот. И цель нашей газеты сейчас, вот мы решили вот с прошлого года с ребятами, у нас дом творчества, сейчас мы занимаем довольно большое здание, спасибо uh -huh. нашему городскому совету, горосполкому нашему, но коллективов много, коллективы замечательные, есть великолепные танцевальные коллективы, которые имеют звание, народные, образцовый коллектив, да, но получается, что в этих коллективах ребята вот занимаются танцами, да, занимаются хореографией или рисованием, и они мало что знают, что делается в соседнем коллективе. И вот мы хотели этой газеты немножечко так сдружить, объединить большой коллектив uh -huh. дома творчества и дать больше информации и о самих ребятах, и их родителям. Ну и, естественно, и естественно мы делаем рекламу своим кружкам. Uh -huh. Ваши юни-журналисты, люди творчие, дети творчие. А убирающие участники в вашего гуртка вы проводите кастинг, чи будь-який обожающий может потратить? Нет, никаких кастингов нет. Приходят все ребята желающие. Причем далеко не у каждого есть способности вот писать действительно что-то интересное, хорошее. То есть мы учимся, учимся, и у кого-то у кого-то больше раскрываются именно способности к написанию материалов, кто-то больше вот сейчас увлечен именно дизайном газеты, версткой газеты, а кто-то у нас вот сейчас хорошо себя показал именно в дебатах мы еще и дебатируем периодически uh -huh. а, в зали выдавать э, газету та, такого формата или будь какой это достаточно-таки накладно финансово Хто да допомагает? безусловно пока что пока что мы справляемся своими силами это сложно действительно вот финансовая потому что вы понимаете цветная печать нет у нас к сожалению uh -huh. помощников вот это да с этим сложности большое а как популяризация этого информационного продукта отбывается Выше в середине вашего заклада, или в таки скажем так, на загал? Пока что большей частью это внутри Дома творчества. Большей uh -huh. У нас есть свой стенд, на котором мы вывешиваем каждый выпуск. Только единственное, мы делаем печать на одной стороне. Uh -huh. вот. Мы распространяем среди наших кружковцев, среди коллективов. Активно ее покупают, вот, эту газету. Особенно, если вот видят, что вот об этом коллективе есть материал. Uh -huh. А да. кто проводит редактуру вашей статьи? Я провожу. Нет, а сначала и дети занимаются саморедактированием они этому тоже учатся, uh -huh. это часть учебного процесса, а потом я редактирую, я есть шеф-редактор газеты. Приїхали ви на конкурс, чи були якісь проблеми, виникали з тим, щоб приїхати? Чи от бажання було і приїхали, нічого Бачу не залишало? Бачу сили і не бачу ніяких перешкод. Є, а, було, ви знаєте, во-первых, ми совершенно неожиданно узнали о том, що нас приглашають на конкурс, тому що ну, чисто технічна замінка була в сообщенні. Mm маленькое просто недоразумение в одной цифре телефона ошибка mm -hmm. была вот и у нас было очень мало времени на сборы на подготовку и в общем-то я сначала думала хорошо если хотя бы кто-то один из ребят согласится потому что ну скажем честно в современных условиях это дорогая поездка для нас у нас вы знаете из мариуполя есть только автобусное сообщение mm -hmm. вот это очень большая проблема ну а потом оказалось что вот родители несмотря на сложности финансовые они так сами загорелись, тем, чтобы дети увидели что-то, расширили свой кругозор, увидели другой город, других ребят, увидели действительно известных журналистов, чтобы они вот немножечко вышли из нашей вот этой вот маленькой скорлупы и вот увидели больше мир, увидели больше Украину. Они согласились на эту поездку. Еще нам помог депутат Верховной Рады Украины, Матвинков Сергей Анатольевич. Вот немножечко он спонсировал нас, и сам дом творчества немножечко нам помог. Uh -huh. вот. Поэтому как бы вот так по капельке, ну, ехали мы, скажу честно, тяжело. Про свої відчуття, як їхали діти. Нам сьогодні вони самі розкажуть uh -huh. у ефірі. У наступні години відкриваємо, скажіть, скажімо, так завісу, те, що вони вже є у нас також в студії, але поки що поговоримо з їх керівником. Взагалі, як я бачу, що і фоторепортажі проводяться. Ви фото журналістиці, скажімо, так теж навчаєте, як правильно поставити, як звати ні, вот іменно фото журналістики поки uh що -huh. не Я обучаю, у нас є фотокружок, і ми співпрацюємо з нашим. фотокружком нашего дома творчества. Вот. Ну и, в общем-то, мои ребята, они занимаются в этом фотокружке, поэтому вот вот такое сотрудничество у нас. На конкурс аналогичные, скажем так, экземпляры было подано. Как в целом оцениваете свои шансы на победу и на какие места, тяжелей номинации вы разраховываете? Сколько там их низко? А, честно говоря... У меня нет таких серьезных амбиций получить призовое место, потому что ну, я считаю, что впервые участвую в таком серьезном, авторитетном, великолепном конкурсе. Ну, наверное, это верх самонадеятельности, рассчитывать на какое-то призовое место. А вот вчера я послушала, когда мы были на канале ТАК ТВ, и я послушала вот самую скромную девочку, воспитанницу Катюшу, которая сказала, как говорят спортсмены, есть только первое место, и никак иначе. Я очень удивилась, честно говоря, амбициям своих воспитанников. Ну, я считаю, что самое главное — это приезд сюда, это вот впечатление, потому что впечатление море, они все позитивные. Мы очень рады, что мы приехали в Николаев, мы столько узнали, уже увидели, вот, и, и сегодня ожидаем э, эту великолепную процедуру, эту церемонию награждения, потому что мы много об этом слышали, и вот хотим поучаствовать, хотим все это увидеть своими собственными глазами, поэтому поездка уже удалась, поэтому как бы уже ничто ее не испортит. Мы благодарим наши гости за ее прихит. Но а своему еще ее выхованцы также завитают до нашего эфира.